Так, смотрите, сейчас вам быстро покажу самый любимый мой способ, быстрый, без всяких средств, как я очищаю стекло от камина. Смотрите, здесь у меня вот такого вида я покупаю рулоны с нетканным материалом, одноразовые салфетки. Соответственно, вот я взяла салфетку, намочила ее водой, слегка отжала, она у меня мокрая, с нее капает. Дверка должна быть теплая, это основное. Я могу чистить вот так зеркало, даже когда идет там, не идет, а когда горит огонь. Сегодня один раз я так чистила. Просто открываю, там пламя, ничего страшного. Горячее, у меня перчатка, у меня холодная тряпка, я рукой не касаюсь стекла. И смотрим, как это происходит водой, обычной чистой водой. Вот смотрите, отходит хуже, чем я бы это делала, если бы стекло было более горячее. То есть сегодня на горячее стекло это было лучше, гораздо быстрее и так далее. Но и так, в принципе, на остывшем, слегка остывшем стекле тоже происходит неплохо. Вот, на один слой я протерла, соответственно, поворачиваю, переворачиваю тряпку. Еще разочек. Ну, на черновую. На черновую я убираю все одной тряпкой. Если стекло вот так, как сейчас я чищу, остывшее уже, здесь, конечно, можно добавить пару капель какого-то средства. Потому что, ну, стекло действительно, оно, вот смотрите, оно у вас стыло, я спокойно рукой вот здесь задеваю. Вот это все, это максимум, что может сделать тряпка с водой без средства. Вот она со всех сторон у меня черная, я ее кидаю. Все. Если вы хотите идеальной чистоты на остывшее стекло, ну вот на второй слой можно добавить немножечко средств. Так, вот смотрите, какое средство я использую. Это дешево и сердито. Опять воду отжали. На мокрую тряпку мы добавляем очень дешевое средство, волшебная плита. Буквально вот, видели, да? Чуть-чуть, немножечко вот я добавила. И теперь на наши пятна, которые не отошли. Отходит все просто идеально. Ну, это если вы хотите идеально чистого стекла, делается это, как я вам сейчас показала, либо во время того, как работает камин, когда у вас идет огонь, открываете его и просто чистой водой на один раз вы протираете вот этими салфетками из нетканного материала и туда же в огонь бросаете. И тогда вы обойдетесь без разных средств, они вам просто будут не нужны. Все. И сейчас я вот эту тряпку прям под проточной водой промываю, отжимаю и начисто вытираю. Сейчас я вам покажу, как я чищу стекло, когда у нас в камине горит огонь. Так, смотрите, ребята, прошло определенное количество времени, несколько дней, и у нас, значит, вторая возможность почистить другим способом камин появилась. Вот что я делаю. Точно так же я беру вот такой рулон, две тряпочки. Вот, вы видите, чтобы... Ну, есть такое опасение, что стекло может треснуть, да, у некоторых. Чтобы такого опасения не было, можно воду, горячую делать. Но все равно перепад температуры, понимаете, что будет большой. Даже если вы кипяток сделаете. Так, открываем. Я слегка приоткрываю, чтобы у нас такой камин, у нас надо, чтобы осел пепел. Так, и просто чистой водой, посмотрите, как это будет выглядеть обычной чистой водой. На горячем камине, без всяких разных средств. Вода сразу же испаряется, и, соответственно, сажа остается на салфетке. Вот, до середины уже идеально чисто, здесь еще на раз можно пройтись. То есть вот, второй раз.
салфетка такая. И еще у меня тут есть белое место. То есть я салфетку полностью, что называется, использую по максимуму. И еще разочек я прохожусь с нижней стороны, где у нас больше всего остается копоть. Все, и на самом деле, ну, можно так оставить, да, если на скорую руку вам надо протереть камин, открыли, протерли, побежали дальше по своим делам. Если хотите идеальной чистоты, то желательно еще взять одну тряпочку и протереть еще на раз. Сейчас я это сделаю. Тряпку я выбросила, которую использовала, еще раз намочила просто в водичке. Ой, сразу открыла, не выпустила, ну ладно. И теперь уже начисто просто от всяких разводов я протираю. Стараюсь, естественно, пальцами не касаться стекла, потому что оно горячее. Даже в перчатках вы это почувствуете. Ну все, вот она уже даже не такая грязная. Я ее со всех сторон точно так же поворачиваю. Вот у нас, в принципе, она просто серая. Выбрасываю. Все, камин чистый.